А сейчас мы будем жарить маршмеллоу. Для этого мы шпажки замочили в кипятке. А угадайте, где мы будем жарить маршмеллоу? В домашнем каминчике. Мы его уже разожгли. Сейчас появятся угольки, мы его откроем и там пожарим, не выходя из дома. Давай. На вытянутой ручке. Там горячо. После глаза-то. Ой, ничего себе! Горит! Ничего себе! Ну попробуй. Ну как?